Чешская народная сказка. Глупый крестьянин и умная птица. Старый глуповатый крестьянин поймал с руки красивую птицу и услышал, что она заговорила с ним с человеческим голосом. Ах, раз ты умеешь так хорошо говорить, ты должна также понимать, что у меня тебе будет гораздо лучше, чем на свободе в лесу. Тебя поставят в красивую, просторную клетку, будут хорошо кормить и поить чистой ключевой водой. Ах, но я рождена всегда на свободе, в поле, в лесу, и никогда не буду чувствовать себя хорошо в клетке. Ну погоди, попробуй. Неужели у тебя нет никакой жалости? Я недостаточно богат, чтобы быть жалостливым. Деньги для меня важнее всего. А я надеюсь получить за тебя несколько червонцев. Ведь очень, очень красивая птица. Раз так, то я тебе заплачу за свою свободу. Ого! А какой монеты будешь ты платить? А у меня нет кошелька, но я тебе дам 3 совета. Какие же это советы? А ты отпустишь, скажи. Ну скорее, я жду советов, которые ты обещал дать мне. Сейчас. Вот первый совет. Не верь всему, что тебе говорят. Это я знал и раньше. Так смотри, не забывай впредь. Теперь совет второй. Не слишком досады, когда что-то теряешь. И все. Надеюсь, из последний совет будет получше, чем этой старой, никому не нужной болтовни. Конечно. Вот третий совет. Держи то, что у тебя есть. Когда в следующий раз я тебя поймаю, я тебе голову сверну. Но для этого тебе нужно меня поймать. Thank you.